Мы не будем сейчас касаться там каких-то проплаченных митингов или мы сейчас говорим о э, вкладчиках и заемщиках, которые вышли 16 декабря под Верховную Раду устроили марш. Кстати, большинство, э, большая часть людей приехала из Черниговской области и Сумской области, э, оставались ночевать в Киеве, э, их расселяли там по людям. Я был непосредственным участником, поэтому могу рассказать там о ситуации, которая творится, да. То есть мы сейчас наблюдаем социальное напряжение в Киеве. Вместе с вкладчиками и заемщиками уже выходят на митинги, это профсоюзы учителей, в большей части, конечно же, Киев, регионы пока не подтягиваются, и профсоюзы транспортников. Ну, с профсоюзами транспортников, я думаю, вы с прессы слышали о том, что в Киеве остановились, все трамваи были, три депо, это порядка, ну, наверное, двух тысяч человек даже на работу, в 2500 человек. Им задерживали зарплату, не выдавали ее 3 месяца. Вот. Ну, в связи там, с после общения с правоохранительными органами вышли на работу. Все-таки им пришлось. Что касается э, финансового Майдана, да, критиков, вкладчиков и заемщиков, э, что пришлось, с чем пришлось столкнуться? Это с непониманием и нежеланием услышать власти, людей, в принципе. Да. В чем проблема? Э, власть под шумок пыталась просунуть э, свой закон. И при законопроект принять его в Верховной Раде, это так называемый закон Князевича о реструктуризации валютных кредитов. Э, люди бы платили э, кредит сто лет. Вот, то есть его невозможно было бы погасить там, за свою квартиру. А как продлить жизнь? Ну, это, наверное, следующая была идея у них. На любовью, любовью. В результате, а, ми массовых, в результате массовых митингов, попытки даже было за, а, там, ворваться, захватить комитет Верховной Рады по банковским финансовым делам, а, удалось, Князевич сам отозвал свой же законопроект. То есть он прошел первое чтение, его отозвали. То есть люди своей силой добиваются и могут. То есть это к вопросу о непроплаченности акций, которые реально проходят и у людей реально наболевшие, извините. <связывая> да, да, да. <связывая> То, что, опять таки, это, наверное, пример для всех следующих там категорий, которые будут выходить или не будут и отстаивать свои права, да? А удалось добиться моратория на выселение? То есть вы знаете, даже через нотариуса, через припас нотариуса можно было выселить любую семью. То есть квартиру не забрать банк не мог, но выселить могли. Постановок админа номер 600. То есть там Ой, сотни, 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 сотни семей за последние месяца просто были выселены на улицу. С детьми, ну, кто-то работу потерял, Всякое бывает. Все, практически, эти люди приехали в Киев. Они оставались. Кто-то остался у родственников, кто-то остался у друзей, то есть добивались своей силы. Что происходит с меморандумом? Вот как раз затронул Виктор этот вопрос. Меморандум банк, он пропиарен сейчас на всех телеканалах, на всех радио и газетах. На самом деле, Национальный банк понимает, что Комитет Верховной Рады подыгрывает людям. Ну, это разные политические группы. А, собрал с, все коммерческие банки, собрал представители Международного валютного фонда, а, Громадскую Раду, Общественный Совет под контролем и приняли меморандум от имени якобы всех вкладчиков, заемщиков Украины. А, этот меморандум чистый документ, ничего не имеющий, но они им апеллируют сейчас да, о том, что все успокоились. Все договорено, там по 8, по 7,99. Никто не понимает, какие даже будут там, процентные ставки, какие будут штрафы, пеня и так далее. То есть, вы же понимаете, штрафы и пеня могут быть на самом деле выше, чем там, вся ставка. Ну, то есть. А, и к чему? Это привело к тому, что люди обратно возвращаются в Киев и продолжают митинговать. А, то есть не, также несколько, было около 10 общественных организаций, которые поддерживали вкладчиков и заемщиков, требовали и общественный в Национальном банке, да, потому что рефинансирование. Это наши уже деньги, которые вкладываются в коммерческие банки. В итоге что мы наблюдаем? В сентябре месяце было выделено ЕБИ банку миллиард 200 миллионов гривен. Каком? В ЕБИ банку. Бахматюк. Было выделено 1,2 миллионов гривен Через, через 3-4 недели банк э, вводится временная администрация. Деньги все ушли на коммерческие структуры. То есть э, вкладчики не могут сейчас добиться. Вкладчики, у кого больше э, 200 тысяч гривен. Ну, там есть две категории: до 200 и больше 200. Да, до, до 200 им приходится ждать от фонда гарантированных вкладов. Ну, о чем говорить, если в фонде гарантированных вкладов тоже денег, в принципе, нет. А те, у кого больше 200 тысяч гривен, они сейчас вообще стоят под вопросом э, возвращения денег. Потому что для того, чтобы вернуть такую сумму, с э, таким 500 тысяч вкладчиков в Украине в Вейби банка, чтобы вернуть такие деньги, необходимо национализировать банк. Как нам стало известно, Международный валютный фонд запрещает Украине национализировать банк. То есть вкладчики просто останутся без своих денег там, в ближайшие годы. Такая же ситуация происходит, на самом деле, по всем направлениям. То есть профсоюзы, которые требуют бюджет, вы же знаете, да, сократили. И питание в школах для детей срезано уже там по новому бюджету. И там питание в стационарах срезано. Ну, очень много, да. И учителя должны, выработка будет подниматься. Думаю, там подробнее расскажут. То есть мы, находясь под Верховной Радой уже две недели, да, мы наблюдаем, что Верховная Рада, это уже там и Верховной Ради, и просто чиновники это уже прохнившая система управления государством, на самом-то деле. Первое, что бросается в глаза, это безответственность чиновников. С кем бы ни велись переговоры, с кем бы ни подписывались меморандумы, договора, просто чиновники не отвечают за свои слова пересылают, на, как национальный банк, пересылают на Верховную Раду, на депутатов. Депутат Верховной Рады пересылают на президента. А президент, с администрации президента, как правило, выходят и говорят, что они, в принципе, отношения к тому, что происходит в стране, не имеют. Кабинет министров отсылает на Международный валютный фонд, придумывает, кстати говоря, самое важное, почти когда вкладчики-заемщики начинают э, задавать вопросы, почему же так случилось. Э, невозможно вернуть свои вклады, вы знаете, да, это VIB банк форум форум-банк, сети-коммерс-банк. Э, а по прогнозам в Украине останется только каждый четвертый банк в ближайшее время, э, по прогнозам экспертов киевских. Это, кстати, ответ на ваш вопрос по Я вообще не я, очень наслушаю, да. я, я ж не специалист в этом вопросе, да, поэтому понятно. Да, и начинают задавать вопрос, все прикрываются э, международным валютным фондом. То есть, а если перестать ему отдавать проценты по нашим кредитам? С... Объявить Я думаю, себе. это следующий этап на самом деле да, в этой стране. Да, да. Объявить себя банкротом и списать. В нашей, стране. в нашей стране. Учитывая, что банки не хотят идти на переговоры с людьми категорически сейчас, ну там любыми путями, они уже напрямую начали выселять людей. То есть они раньше это коллекторским службам передавались, mm -hmm. для... сейчас напрямую это все делают. А, я, ну, по прогнозам экспертов вы же тоже да, в курсе, что доллар не, не знает никто, сколько будет доллар там с февраля месяца. Вон Тарио говорит 32. Была такая. Да, да, все зависит от рубля. Добьем рубль, добьем эти Ну, повязание. Ну, уже припинилось. Самостоятельное падение гривни давно нас, нас, так, нас, так. нас подгоняют уже. Да, да, да. У нас то есть... времени просто. Поэтому мы можем... Да, подвидя и так, да, можем сказать, что прикрываясь МВФ, в Украине просто проводятся анти, антинародные реформы, на самом-то деле, антисоциальные. На что они направлены, это мы будем уже сидеть через 2-3 года,